Всем привет и добро пожаловать на канал Hard Reset Info. Сейчас я вам покажу, как включить синхронизацию со Steam Cloud на консоли Steam Deck. Для этого нужно нажать на кнопку Steam, которая находится под левым трекпадом. После нажать на кнопку настройки, которая находится на предпоследней позиции. Пролистать список немножко вниз и нажать на пункт «Облако». Переключить слайдер на соответствующем пункте. Готово! Всем спасибо за просмотр. Не забывайте оставлять лайки и подписываться на канал.